обставить, все можно объяснить, все можно прибавить, все можно объять, все можно обставить, все можно опять. Заяц — это наш родной кенгуру. Кенгуру их родной заяц. Заяц — это наш родной кенгуру. Кенгуру их родной заяц. Что можно загладить, что можно принять, что можно наладить, что можно понять, что можно расставить, что можно обсудить.